Шимпанзе из семейства приматов, лианы для батловых дегенератов планируют прыгать с ветки на ветку и треки лепить, не слезая со стула. 68 собаках уехать, как Пашек 3 года назад. Просто сесть и уехать в фонарные столбики, где почему-то мы все умирали. На 68 страницах на лайвах читать еле бит попадая. Про фуникулер и вишенок финиш, ковер, что на стену повешая в мае. Распечатаю постер, уеду в собаки, что больше не видеть, как вы тут живете. Больше не видеть, как телочки плачут, рассевая пасть, как желотик. Я уеду в собаках, лайках на постах, где репостов достану места, все расставлю. Шишечный став, это питерский флоу звезды наркомана. В 68-м говорил мне дед, уезжали в Сабатин напротив терек. Уеду в свой космос на велике, кислым сахаром в небе приветами. Это достаточно абстрактно, чтобы можно было врать, что туда куча смысла. И 68, вы числа, так что по логике не с чем связать. Несчастливые цифры, программа зависла с намеком на экзистенциальность. Но только ведь это хип-хоп батл, тут, брат, попробовать можно хотя бы. 68 собак, не Паша уехал назад. Это круче, чем смерть на футболе и сексе признание девочек в школе. 68 собак, не Паша уехал назад. Всего на 3 года угнал Далматинья, кажется, будто на все 4. Такс, что тут у нас за собак? Поскорее выбирайте окрас. На каждый день недели найдется. Мы все тут уедем от сердца к солнцу. Такс, что тут у нас? 68 постов про Донбасс. Самые классные рэперы в мире. Слава Аллаху и Украине. Наконец-то. 68 собак, не Паша уехал назад. Это круче, чем смерть на футболе и сексе признание девочек в школе. 68 собак, не Паша уехал назад. Всего на 3 года угнал Далматинья, кажется, будто на все 4. Такс, что тут у нас немыслимых? Наконец-то. Такс, что тут